В беседке стоял букет последних в этом году пионов. Ольга любила цветы и, переезжая на лето на дачу, окружала себя цветами. Цветы стояли в букетах в доме и в беседке, цветов было много на клумбах. Более того, Ольга на рассвете приходила к любимому розовому кусту и разговаривала с красными красавицами. О чем? Да обо всем. О том, что у нее есть любимая работа, что настроение хорошее, что на даче очень красиво, птицы поют. Вот сегодня под утро она заслушивалась трелями соловья. А еще о том, что уже несколько лет у нее не получается стать мамой. Муж, устав от бесплодных попыток, ушел к другой женщине, которая оказалась более удачливой, и у них сейчас росла дочка. Дело в том, что врачи не находили медицинских проблем бесплодия, а детей нет и нет, а годы идут. Ольга пыталась читать, потом, поняв, что, смотря в книгу, думает совсем не о том, что в ней написано, взяла тяпку и пошла приводить в порядок клумбу с ирисами. Работа отвлекала. Наступило время обеда, и Ольга, заметно повеселев после работы на земле, решила сделать салат. В теплице увидела она утром пару огурчиков. Проходя мимо беседки, женщина с удивлением остановилась. На столе сидела кошечка и нюхала цветы. Да-да, она именно нюхала их, и это ей, судя по всему, нравилось так, что она даже не обратила внимания на подошедшую Ольгу. «Какая красивая!» – подумала молодая женщина. «Ах, если бы у меня была дочка!» И воображение уже рисовало картинку. На столе красивый букет, по его сторонам расположились маленькая девочка и кошка. Обе тянулись к цветам, а Ольга с нежностью смотрела на обеих. «Так, что-то ты сегодня расклеилась!» – прикрикнула на себя Ольга и пошла заниматься обедом. Вернувшись в беседку с обедом, Ольга с удивлением увидела, что кошечка сидит на прежнем месте, возле цветов. Увидев Ольгу, она нисколько не испугалась, подошла к краю стола и потянулась к женщине, замурчав. «Ну что ж, значит, сегодня у меня есть гостья», – весело произнесла Ольга. «А давай-ка спускайся со стола и будем обедать». И женщина взяла небольшую мисочку, поставила ее под стол и положила кошке котлету. Сама же начала есть салат. «Ну, рассказывай, откуда ты? Я тебя раньше не видела», – обратилась Ольга к кошечке, которая уплетала котлету и мимоходом посматривала на женщину. Но кошка, конечно же, ничего не ответила, лишь поев, замурчала и начала умываться, а потом легла в кресло и свернулась калачиком. «Такое ощущение, что не ты у меня в гостях, а я у тебя. Как ты быстро освоилась!» «Рыжие кошки приносят счастье», – подумала Ольга, любуясь красавицей. «Видно, что ты домашняя. Вот же кому-то повезло жить рядом с тобой». Мысли Ольги прервались мужским голосом. «Алиса! Алиса! Куда ты опять спряталась?» Ольга оглянулась вокруг. Она не заметила, чтобы по улице проходили дети, и выглянула из беседки. «А что у вас случилось-то? Кто-то потерялся?» Владимир остановился. «Кошка, мы недавно купили здесь дачу. Работаю на себя. Решил летом пожить на свежем воздухе. А Алиса домашняя. Боюсь, что потеряется. Все время куда-то пропадает». «Алиса – это красивая рыжая кошечка? А я подумала, что вы ищете дочь». «Да, Алиса – это рыжая кошка. Она у вас?» Ольга пригласила мужчину в беседку. «Она? Алиса, ты зачем здесь? Извините, как-то неловко». Владимир заметил на полу миску с недоеденной котлетой. «Ох уж эти люди!» – вздохнула кошечка. «Я ему помогаю, а он ничего не понимает». И Алиса подошла к Владимиру. «Оставайся здесь, познакомься, ну сколько можно жить одному?» Но мужчина не понимал кошачьего языка и выговаривал Алисе, что она не должна уходить со своего участка. «Ага, так я тебя и послушалась.
Такая хорошая тетя, такая добрая. А сколько у нее цветов! А ты сидишь целыми днями в своем компьютере!» – ворчала Алиса, возвращаясь домой под взглядом хозяина. И каждое утро кошечка стала приходить к Ольге. У них появился свой ритуал. Ольга ставила в беседку новый букет. Алиса приходила и сидела возле него, наслаждаясь ароматами. А потом убегала на свой участок, как будто просто спала в кустах смородины. И долгое время Владимир даже не догадывался о проделках любимицы. Но однажды... «Владимир, беда!» – ворвалась в дом соседа Ольга. «Алиса ранена!» Утром Ольга, как обычно, поменяла цветы в вазе и сидела в беседке. Обычно в это время к ней и прибегала Алиса, но сегодня то и не было. Время шло, а кошечка не появлялась. Женщина начала волноваться, успокаивая себя тем, что сосед просто не открыл дверь, и та осталась дома. Но сердце подсказывало, что это не так. И вдруг она услышала хрипы и стоны, и, пойдя на звуки, увидела Алису, израненную и несчастную, и побежала к Владимиру. Завести мотор, положить кошку в коробку и ехать в город моментально пронеслось в голове. «А вы знаете, где поблизости есть ветеринарка?» – обратился мужчина к Ольге. Ольга не знала, но был интернет, и, быстро найдя ближайший адрес, мужчина и женщина, объединенные заботой о маленькой кошечке, поехали в город вместе. Прошло некоторое время. «Ну, мамочка, поздравляю, у вас будет дочка!» И, увидев слезы радости в глазах Ольги, врач добавила: «Плод развивается хорошо, не волнуйтесь». Владимир взял жену за руку. «Ну что ты, ну все же хорошо». А еще немного спустя радовались все. «Ну вот и у нас счастливая семья», – радовалась Алиса, заглядывая в кроватку новорожденной Машеньки, и приговаривала на кошачьем: «Я принесу тебе цветок, он тебе очень понравится». Друзья, если вам понравилось видео, напишите свое мнение по данной ситуации и подписывайтесь на наш канал. До встречи!